Добрый вечер, Хайле, кадрлы клуб ағзалары, участники нашего интеллектуального клуба «Татарский квадрат», «Татар шахматы». Спустя некоторое время мы возобновляем нашу работу. Вот, к сожалению, после последнего нашего заседания Кандер Сабый Сфюлин Бакылыка Китте, последнее заседание, в котором он принял участие с нами совместно. К сожалению, вот этот ковид его забрал. Но я думаю, что так или иначе, вот видео, которое выйдет с его участием, одна из последних его фраз там была во время его спича: если мы не умрем, то будем бороться. Шуңа күрә без аны васыят буларак кабул итәргә тиешбез, пока мы живы. Без көрәшергә тиешбез. Мы должны бороться так или иначе за свой народ, за республику, которая фактически является репрезентацией воли татарского народа. И в этом смысле тема сегодняшнего нашего заседания, она вот коррелирует с тем, что я сейчас сказал, потому что буквально за последние 2-3 месяца мы видим просто яростную атаку федеральных сил на Татарстан, прежде всего, на национальной республике шире. Ну, конечно, в центре, в прицеле стоит республика Татарстан. И вот этот вот последний закон об организации, об общих принципах организации публичной власти в Российской Федерации фактически расписывает желание Москвы ликвидировать остатки федерализма, остатки принципа муниципальной власти и выстроить небывалую доселе вертикаль, потому что, как сказал Глеб Павловский, никогда в России не было сверхунитаризма. Я так подумал, ну действительно, так или иначе, Россия все равно находилась в состоянии такого дисбаланса и территориального, и управленческого. Не было, формально она была, конечно, но по сути говоря, не было такого, что сейчас пытается выстроить Москва. И здесь очень так резонансно выглядит выступление спикера Государственной Думы Вячеслава Володина, который, кстати говоря, чья карьера стала возможной именно как регионал. Он поднялся с Саратовской области, был вице-губернатором и входил как раз как вы помните, в 1999 году во фракцию Отечества, как говорил Доренко, минус вся Россия, то есть Лужковско-Шаймиевскую фракцию, и возглавлял ее там. То есть он был просто самый, что называется, регионал, и человек, который отставил принципы федерализма. Но сейчас перековал мечи на орала или наоборот, как кому угодно. Но в целом надо сказать, что одно дело, когда такие заявления делает Жириновский, другое дело, когда это делает формально четвертое лицо в иерархии государственной власти, который прямо говорит, что республики привели к развалу Советского Союза и к, развалу Российской империи, хотя тогда никаких формально республик не было. Но Володин никогда не отличался знанием исторических и политологических реалий, поэтому в этом смысле его слова можно воспринять с одной стороны как дешевый популизм, но с другой стороны, зная, что Володин это абсолютный аппаратчик, который держит нос по ветру, судя по всему, это вот общий тренд, которого нам не избежать. И то, что Госсовет Республики Татарстан смог выступить единогласно против этого закона, говорит о том, что Татарстан пытается поймать мерцающую субъектность политическую, которая была утеряна после фактически сипокко в отношении татарского языка в 2017 году. Но это был другой парламент. Сейчас парламент, я имею в виду как состав, другой, он значительно обновился. Но здесь тоже мы понимаем, что в республике тоже есть своя вертикаль, которая пытается противостоять другой вертикали. Фактически противостояние двух вертикалей высекает искру политической борьбы, которая впоследствии может оказаться очень полезной вообще для судеб демократии в Российской Федерации. Конечно, со всех сторон пристальное внимание
к Татарстану, к Казани, это все преподносят как признаки какой-то нелояльности, сепаратизма. Хотя, конечно, мы понимаем, что это не так, что эта борьба ведется в рамках абсолютно конституционных норм, потому что вот этот вот закон об общих принципах организации публичной власти, он, конечно, антиконституционный, ну, прежде всего, по духу. Хотя, согласно букве, он может таковым и не являться, но мы же понимаем ту грань, которую часто любит цитировать Дамир Владимирович Исхаков, о том, что дух федерализма – это, прежде всего, дух, его нужно прочувствовать, а потом уже начертить на досках, как в законах Хаммурапи. Поэтому в этом смысле действительно мы рассматриваем все вот эти вот нападения и все вот эти вот колкости в адрес Республики Татарстан, татарского народа, как стратегию борьбы против нас. Все это началось не сегодня, не вчера, и даже не в 2017 году. Это началось куда раньше. Если наши аксакалы лучше меня это разъяснят, когда ударили по системе образования в 2007 году, и потом впоследствии вот докатилась до 2017 года. И сейчас продолжается она тихой сапой, а где-то просто открыто, неприкрыто и очень брутально. Это, естественно, является частью полномасштабной стратегии, вектора, потому что трудно согласиться с тем, что это все является просто неким хаотичным явлением. Конечно, если два факта сливаются в общий узел, значит, это уже является частью общей системы, полисистемы, как говорится в этих случаях. Поэтому мы стоим у очень важной исторической черты, перешагнув которую мы можем оказаться и в другой эпохе, с одной стороны, с другой стороны, в другой политической реальности. Она связана не только с общими какими-то трансформациями, которые происходят в мире, но и вот локально, что происходит сейчас с нами и с республикой. И вопрос стоит достаточно теперь остро, и я думаю, что многие согласятся, а не станет ли вопрос об ликвидации республик. Раньше такие разговоры, хотя и были, воспринимались несколько популистски, дескать, да, может быть, как-нибудь теоретически все возможно, но сейчас угроза эта нависла вполне реально. Этот дамоклов меч, он висит над нами и вот буквально держится на 2-3 волосках. И вот я бы в этом смысле хотел предложить такой темп дискуссии, почему это произошло, раз, и во-вторых, почему федерализм оказался нужен только татарам, я имею в виду в такой широкой вот этой вот исторической перспективе. С 90-х годов татары и Татарстан двигали этот вопрос. Сейчас федерализм, регионализм, как любят переводить эту понятийную систему, он стал стихийным во многом, и мы видим, что вот где-то и Приморье, и Архангельск, и другие регионы говорят, но это все не системно и не концептуально, как это было у нас в 90-х годах. То есть все понимают, что та система управления, система политического контроля, которая установилась, она пагубна. Более того, регионы сейчас отодвинуты буквально от всех рычагов управления, от всех рычагов власти, то есть им не подвластны даже вот те малейшие островки управленческие, которые у них были. Я уж не говорю об упразднении вообще публичной власти муниципального уровня, который есть, собственно говоря, принцип народовластия. Так что получается, что Татарстан и татары стоят вот и сопротивляются вот этому вихрю враждебному. И вот вопрос, который мы вынесли в заголовок нашей дискуссии, нужен ли татарам федерализм и почему так получилось, что в конечном итоге мы оказались в авангарде и где-то даже в одиноком авангарде. Ну и по нашей традиции, по регламенту, там, я думаю, что не больше 10 минут мы пройдемся, а потом в рамках дискуссии обсудим это. Пожалуйста, Камазар.
Уважаемые коллеги, проблема весьма серьезная, которую мы сейчас рассматриваем. Ну, я сначала хотел бы несколько слов сказать, как политический деятель, участвовавший в предвыборной кампании, как кандидат в депутаты от Российской партии свободы и справедливости. Если вы еще не забыли, я еще тогда предупреждал, что в случае поражения демократии всех сил, а наша партия была именно такой, нас ожидают худшие времена. Я думаю, что мой прогноз 100% оправдался. И сейчас даже крупные российские эксперты не знают, как оценить ситуацию. Вот я специально посмотрел оценку Глеба Павловского. Глеб Павловский в последних высказываниях начал говорить о том, что Россия в таком положении, что в будущем нас ожидает война, потому что российская элита хочет себя презентовать миру как сила, которая способна при помощи силовых приемов заставить весь мир принять российскую модель поведения на международном пространстве. И мы буквально вот были на грани от войны, сейчас это абсолютно ясно по поводу Украины совсем недавно. Еще проблема в Беларуси не снята, потому что Россия выстроилась за Лукашенко, и там непонятно, что будет происходить дальше. И в такой ситуации, конечно, мы находимся на очень опасном крутом повороте, в том числе потому, что в Москве наступает транзитный период. Как бы наш главнокомандующий славный себя не чувствовал, все равно транзит неизбежен. Как Соловей говорит, в ближайшее время. Ну, может быть, немножко время пройдет, но тем не менее, вообще-то бесконечно долго живущих людей нет, в том числе и политиков. Транзит обязательно случится. И вот это опасное положение России наслаивается на политической реалии. Здесь очень интересен вопрос о том, что будет делать народ российский в такой ситуации. Вот совсем недавно я посмотрел очень интересное высказывание генерала КГБ Леонида Шеваршина. Он сказал так, что российский народ сейчас и не способен на гражданскую войну, в случае чего. Это очень точное определение. Вообще российский народ неизвестно куда исчез, его вообще нет. Вот иногда я вижу, конечно, коронавирус на всплески, там, то тут небольшая кучка людей кричит, что коронавирусное ограничение незаконное, но больших масс народных я не вижу, что они действовали. То есть довольно уникальная ситуация. Власти хотят делать что хотят делать, то и делают, а народ при этом молча проглатывает. Вот то, что сейчас случилось, и о чем мы сейчас хотим поговорить, это по поводу изменения фактически основ публичной власти в России. Это из этой же серии. Наши славные депутаты перед нами выкатили целый ряд новшеств. Причем, пока не выкатывали, и я смотрел на реакцию татарстанских депутатов, сидящих в Госдуме, внезапно подумал, что татарстанский элита допустил большую ошибку, не пропустив некоторых депутатов от нашей партии. Мы бы там сейчас очень пригодились для того, чтобы встать и сказать пару теплых слов по поводу этого нового явления. Но таковых не оказалось. Татарстанцы депутаты частично, обратите внимание, частично оказались сопротивлением в Госдуме. Ну, в основном небольшая группа. И проанализировав то, что произошло с депутатами, я пришел к выводу, что поведение наших депутатов от Татарстана фактически говорит о глубоком политическом кризисе внутри Татарстана. То есть те депутаты, которых мы сами отправили, вообще-то в значительной степени оказались врагами республики. Те, которые промолчал, типа Ильдара Гильмудинова, это еще больше враги на самом деле. Потому что они захотели смыться и спрятаться, и противовес нам действует. А то, что происходит, совершенно ясно свидетельствует о том, что, ну, я опираюсь в данном случае, поддерживаю здесь Руслана Асина, Володин на самом деле прямо сказал, немножко, конечно, виляя в сторону, что республики бесполезны, их надо ликвидировать.
Я думаю, что это не его личное мнение. Точно такие же мысли высказывал и президент Путин, причем неоднократно. Мы от него слышали много раз о том, что советская власть допустила большую ошибку, создав национальные республики на заре советского правления. Но я думаю, что ни Володин, ни Путин в данном случае просто очень плохо знают историю. Мы прекрасно, как историки, знаем, в каких условиях были созданы национальные республики. Если бы тогда не создали республики, просто СССР бы не случился. Государство распалось уже давным-давно. Тогда большевики просто спасли государство. И сейчас вот мы видим картинку стремления наших политиков сделать обратный ход. Конечно, вот эти телодвижения, они на самом деле весьма характерны в целом для правящего слоя российской элиты. То есть тот круг не очень большой, который захватил власть и хочет навечно там остаться в этой власти, этот круг мечтает о том, чтобы республик никаких не было. И вообще было бы очень хорошо, чтобы все народы были таким образом выстроены, чтобы их вообще не было видно. Ну, российский народ, чтобы говорил по-русски, если грубо сказать, пел больше русские песни, языки свои, чтобы не изучал, и быстро бы ассимилировался. Вот у них голубая мечта такая. Но ясно, что это совершенно шовинистическая, абсолютно несовременная позиция. Мы знаем же из мировой истории, что на самом деле в мире как раз усиливается тенденция к федерализму. Даже те народы, которые раньше были оттеснены с исторической арены, типа вот басков, каталонцев, даже почти уничтоженные валлийцы, все ожили. Шотландцы даже хотят вообще выделиться из состава Великобритании. Так что все как-то оживают, а Россия хочет пойти обратным путем и федерализм окончательно уничтожить и вот вести такую политику, которая бы в конце концов привела к такому самодержавному строю, где все правится из одного центра и все выстроены под вот эту единую сурдинку. Я думаю, что это на самом деле очень опасный путь, потому что все эксперты, которых я анализировал, единодушно утверждают, что России из одного центра править невозможно. Это приведет к хаосу. У нас будут очень большие проблемы с управлением государством, мы уже сейчас это видим. И поэтому это путь бесперспективный. Но надо понимать вот логику правящего слоя. Видимо, считается, что все условия для перехода к новой системе подготовлены. На самом деле, если вы внимательно посмотрите отклики на происходящие события, прогосударственные политики утверждают, что то, что сейчас происходит, всего лишь продолжение путинской реформы Конституции Российской Федерации. Действительно, они протащили обновленную Конституцию и сейчас пытаются реализовать вот уже на государственном уровне все пункты, которые туда были заложены. Но что странно, оказалось, я исхожу из позиции Татарстана, нашего парламента, оказывается, даже вот при сильно урезанных вариантах федерализма, оказывается, республиканский парламент может принять решение о том, что проводимая реформа, вот законопроект, не соответствует основам конституционного строя Российской Федерации. Стало быть, еще не все из Конституции отжато, кое-что есть. Поэтому можно оказать некоторое сопротивление конституционное. Там действительно есть очень такие чудовищные положения, которые вообще не влезают в нормальное правовое поле России. Но, правда, я, как человек, долго занимавшийся анализом российской политики, могу сказать, что Россия вот в современном разрезе вообще не правовое государство, и здесь, на самом деле, правовые нормы вообще не действуют. Здесь действует только сила. И вот, к величайшему сожалению, я сейчас отчетливо вижу, Татарстан не обладает в достаточной мере силой, чтобы сопротивляться вот тому нажиму, который сейчас реализуется против Татарстана прежде всего. И поэтому главный вопрос, который мы должны обсуждать не только сегодня, но и дальше, это каким образом нам оказывать сопротивление тому процессу, который начался.
сопротивляться мы обязаны, потому что речь идет фактически о будущем уничтожении татарской нации, не только республики. Потому что татары, как государствообразованная нация, они непосредственно привязаны к республике. Если не будет республика, мы не сможем быть современной нацией. Это я могу доказать при помощи многих примеров, пока тезис только скажу, а расшифровывать не буду. И дальше еще один момент, вот, который необходимо нам держать в голове. Конечно, сейчас угроза очень высока о том, что в ближайшее же время начнут ликвидировать республики. Я думаю, что есть два сценария основных. Во-первых, если быстро начнется транзит, то административная реформа, территориальные, могут реализовать прямо по ходу этого движения. То есть за несколько лет вообще мы можем остаться при совершенно новых вненациональных делениях. Это быстрый вариант, потому что будут использовать силовые приемы, армию подключат, полицию, службу безопасности, и никто ничего не сможет сделать. Региональные элиты будут сломаны просто. Но могут пойти по другому варианту. Сначала плавно будут реализовывать переход власти в руки другой группы, другого человека, а потом, вот как мы уже видим довольно давно, по кусочкам будут вытаскивать остатки федерализма и ликвидировать республики. Это вариант такой более длительный, и в этом случае там можно как-то больше приспосабливаться к обстановке. Но будут ли так долго ждать правящие элиты, я не могу сказать сегодня. Надо смотреть и на происходящий процесс. В такой ситуации я хочу предложить несколько методов действия, как мы можем сопротивляться. Во-первых, конечно, необходимо аналитические центры усиливать. Причем самые разнообразные. Вот татарский квадрат есть, надо сейчас туда мозги вливать побольше. В разных местах мы должны обсуждать, складывать ситуацию, и надо входить в контакты с другими народами. У них тоже есть свои экспертные группы. Надо побольше, может быть, использовать те инструменты, которые мы создали раньше, в том числе и под лидерством Максима Шевченко, потому что у нас там был форум народов, можно использовать для контактов. Во-вторых, необходимо во что бы то ни стало создать отдельный независимый фонд. Средства нужны, чтобы обеспечивать вот интеллектуальную деятельность. Или обратиться к татарскому бизнесу, или же, используя наши контакты, может быть, и на другие народы выйти, способные осознать опасность грозящую и привлечь оттуда тоже средства. И в-третьих, я думаю, что одним из способов сопротивления может быть изучение исторического опыта. Я предлагаю очень хорошо изучить еврейский опыт прохождения через разные проекты евреев, начиная с XIX века. Трудов достаточно. Нам надо построить систему татарскую, опирающуюся на еврейский опыт, потому что в случае ликвидации республик у нас остается только вариант национальной культурной автономии, и мы должны посмотреть, как евреи, достаточно грамотно дееспособные нации, смогли из национальной культурной автономии дорасти до государства. Нам придется начать с того рубежа, который оставили наши предки в 1917 году, в этом случае. Но все равно опыт нам надо проанализировать, и я думаю, что необходимо подготовить экспертный доклад о еврейском опыте. И последнее, это особое предложение. Но одним из элементов наступления на наши права является попытка ликвидации президентского статуса руководителя Татарстана. Значит, я как член Милли Шура, Всемирный конгресс татар, хочу предложить Милли Шуре такой ход. Ввести уставные изменения и внутри Конгресса ввести статус президента всех татар. И тот человек, который будет главой Татарстана, пока он существует, будет занимать вот эту должность. Она будет и почетной, в то же время весьма важной. В случае ликвидации республик эта должность остается.
и политический деятель, который займет эту позицию, не обязательно вот глава Татарстана, можем другой человек избрать туда. Он должен будет представлять всю татарскую нацию, но на общественном уровне, на уровне Всемирного конгресса татар. Я думаю, в этом случае мы сразу получаем возможность, во-первых, выходить на международный уровень от имени Всемирного конгресса татар. Несмотря на все уставные изменения, Всемирный конгресс татар не является российской организацией. Мы действуем на международном уровне, поэтому нас полностью прикрыть невозможно. И, во-вторых, мы можем действовать вот от имени организации, в том числе входя и в международные организации. У нас такой опыт был в предыдущие годы, сейчас можем усилить это наше движение. И вот если мы будем совершать ряд шагов, я думаю, что мы сможем, во-первых, выработать более полные методы действия дальнейшие методы действия, и, во-вторых, сможем более четко объяснить и нашему народу, что происходит. Пока что многие не понимают, что происходит реально. Еще раз повторяю, реально происходит процесс ликвидации республик, наших национальных государств образований, фактически политического ядра нашей нации. Надо на это обратить особое внимание, и чтобы народ это понимал. Спасибо. Это были большие доклады. Думаю, что мы можем только реплику сказать определенную. Первое. Я думаю, что федерация нужна не только Татарстану. Нужна ли федерация Татарстану, на этот вопрос я отвечаю не совсем однозначным ответом. Если Россия станет, не знаю, империей не скажешь, других государств, империя состоит из государств, а государства многие уже ушли, не федерация, тогда что остается? Остается, что субъекты будут как при крепостном праве. Любому субъекту федерации нужны права, определенная самостоятельность. Везде нужна демократия. Любое государство сильно при его народе, активном народе, который любит, уважает эту страну, государство, власть. Конечно, в России принято считать, что всегда на царей поклоняются. Конечно, поклоняются. Обязательно любой руководитель страны придет, руки будут целовать. Ну, а потом на второй день революция, на третий день мы видим, что происходило с царями, с Александром II. Поэтому федерация нужна, и поэтому я даже, вот Дамир Мавлявич неоднократно повторял о возможности, об опасности ликвидации республик. Во-первых, я думаю, что вряд ли в момент такой переходной эпохи займутся именно ликвидацией республик. Это удобно именно переходной период. Ну, есть такая точка зрения. У меня вот другая точка зрения, что была попытка ликвидации некоторых маленьких субъектов. Есть у нас еврейский автономный округ тоже. И на севере очень было болезненно принято. Даже переделка границ двух субъектов, небольших областей российских, это очень серьезная проблема. В Еврейской автономной республике евреев нет. А в Татарстане есть 2 миллиона татар, слава Аллаху. Даже если так. Но тем не менее, я, конечно, не гарантирую, но я думаю, что это не публичная ликвидация, там вот этот флаг будут, понимаешь, куда-то запрещать или распускать и так далее. Де-факто компонентами ликвидировать основы федерализма, основы российской государственности, на то пошло. И, конечно, в первую очередь Татарстан, республики, из республик, ясное дело, что все национальные республики следуют примеру Татарстана. А Татарстан чем виноват? Никто такой вопрос не стоит. Первый тезис я сказал, второй тезис – НЛО деген сөз айтасым келеді. НЛО – это значит невежество, ложь и обман. Очень уважаемые руководители почему-то повторяли уже в течение многих лет. Да, Советский Союз распался, это болезненно мы воспринимали, но почему-то решили, что это результат деятельности республик и со строительства республик. Мы знаем, как создавалось. Если бы не неверство, знали бы, что большевики не собирались республики создавать.
Они объявили волю народам, крестьянам землю, рабочим заводы. И давно было признано, что Марксом, что Лениным, что это тюрьма народов. Народ поднялся, именно все народы России поднялись именно за свободой. Раз свобода объявлена, надо выполнять. К тому же тюркские народы, мусульманские народы кинулись создавать свои государства на территории Царской империи. Все говорили, что это в составе Российской Федерации. Отступая от этих рубежей, большевики были вынуждены, посмотрите, Башкирии переманить от рук Колчака, башкирскую армию Заки-Балиди, потом другие республики потихоньку создавать, лишь бы чтобы не создавали большие тюркские государства. Это было отступление вплоть до того, до 22 года. Конечно, сначала попытались Кавказские республики, Среднеазиатские республики включить в состав России, как об области России, не получилось. Потом обещали татарам, башкирам сначала Идель-Урал собирались, обещали им, давай, вы не создавайте Идель-Урал, создавайте Татаро-Башкирская республика. 1,5 года Татаро-Башкирская республика шла как проект ЦК ВКПБ, партия российское правительство собиралось. Потом немножко сил набрали, быстренько от этого проекта отказались. Поэтому большевики не по глупости создали СССР. Они были вынуждены, поскольку это была воля народа, поскольку желание российских народов и объективный ход событий, и ход составляющих революции к этому было. Вот эту простую истину, я не буду называть имя человека, вы догадываетесь, самый первый, самый старший человек, руководитель государства, в течение многих лет повторял, что республики Ленин, большевики или кто-то там создали, и они заложили атомную бомбу, даже говорили. Вот он же говорит, что мы уважаемый в нашей республике человек, говорил, и мы молчали об этом. Мы не соглашались, поскольку это элемент грамотности. Кто приходит большим руководителям, какие эксперты приходят, какие книги, записки им дают, и мы догадываемся. Значит, кого слушают? Конечно, там учитель российских демократов, это Жириновский, другие есть там, тайные аналитики есть, в погонах есть там. Поэтому вот это повторялось. И вот сейчас мы каждый день что слушаем? Теперь уже мы слышим, Жириновский говорит, что не просто Боже царя хранит, а ведь это ведь российское светское государство федеративное достижение революции, достижение столетней деятельности российского народа, а он хочет вернуть самодержавие. И поет «Боже царя хранит» прямо в самом Кремле. Это же конституционный переворот. В Конституции это сказано, народ поверил и сейчас живет, верит. Народы России на Кавказе, и соседние республики на Кавказе, или там в Средней или Азии, весь мир знает, и пожалуйста. И мы, конечно, молчали, и сейчас молчим. Получается, что переоборудование современной федеративной, более-менее, хотя бы относительно демократичной республики, не феодальное, даже еще более рабовладельческое какое-то государство, конечно, это экстремизм. И вот сейчас это дошло. У нас Бога нет, у нас Аллах, царя тоже нет, у нас хан, поэтому как-то это к нам не относится, в принципе. Поэтому, конечно, предел то ли коварства или невежества установил Вячеслав Володин прямо с трибуны председателя, спикера. Он, во-первых, Татарстан и Башкортостан противопоставляет, толком не объясняет, почему Татарстан продвинулся. Вполне возможно, он мог бы сказать, или он хотел, наверное, сказать, что национальная политика очень сильного руководителя Рахимова подкосила Башкортостан. Я думаю, он имел в виду, что у Татарстана еще татнефть остался, поэтому Татарстан процветает. А вот у башкир нету, и они отстали. Но он это прямо не сказал, но подразумевал это, я думаю. То ли по невежеству, то ли по любви к лжи, Володин объявил тоже такие ошибочные, опасные, в принципе, раздражающие нас всех, поднимающие народ на сопротивление, вот такие тезисы. Ну, а, возможно, получается, по незнанию мы сказали, Л это ложь, а бывает просто обман. Политтехнология. Мы знаем, кто занимается политтехнологией. Политтехнология – это
обман народа за деньги, чтобы пробраться к власти, депутатский мандат получил, обман, чтобы удержать власть. Но это обман. И это сейчас у нас процветает, и это именно государственный аппарат держится именно на политтехнологии. Какие силы дополнительно поддерживают это, получается. И теперь какой результат? Результат такой, что разведать Татарстану только опасно. Опасно это для государства. Опасно, народ отворачивается от своей страны, от своего государства. Посмотрите, самая большая, богатая страна какая? Россия. Где больше всего газа? У России. Торговать можно, отключать краны можно. Россия. Нефть, другие полезные ископаемые, просторы. Ну, действительно, лес. Посмотрите, лес. Китай никак не увезет, понимаете, и сжигает все равно. Такая страна богатая, красивая, с такой богатой историей, ибо предшественница Российской Федерации – это Золотая Орда. Мы любим ее, никуда никто не собирался покидать свою родную страну. И вот так, и из этой страны что делает молодежь? Большинство молодежи хочет валить. Прекрасно. Посмотрите, реплика вот такая, очень болезненно я переживаю, почему из лучшей страны, из богатейшей страны, из планеты, из продвинутой страны, с богатой культурой, многонациональной историей убегает. Вот это все опасно для России. Поэтому, видимо, нам надо бороться с невежеством, ложью и обманом в своих кругах, в своих и татарских кругах, и русских кругах, и других кругах. Нельзя, чтобы народ молчал по незнанию. Конечно, народ по инерции молчит. Конечно, он напуганный народ помнит сталинизм, тем более его поднимает. Но, тем не менее, хотя бы начать надо с искажением, с борьбой с искажением действительности, с ложью, обманом, ненаучностью, политической безграмотностью. Поэтому я могу доказать, как разваливался нынешний в 91 году Советский Союз. Извиняюсь, вот тут народ говорит, надо закругляться, но... Я закругляюсь. Поэтому не надо говорить, что народ напуган. Народ у нас не напуган, просто народ ушел из политики. Вот это серьезный вопрос. Никто тут не боится ничего, на самом деле, реально. Да, народ иногда очень быстро просыпается. И в занавес, под занавес скажу, народ, вот эти действия последние у власти пробуждает народ. Вот татары как пробудились в последний год, переписной год. Меньше года тому назад весной мы услышали от соседней нашей республики, от некоторых ученых башкирских, мы услышали, что татарского народа нет, что 1 миллион татар Башкортостана – это северо-западный диалект. Вот это все услышали и ученые, и общественные деятели подтянулись. Спасибо им, вот эти пятерки, спасибо им. Татарская общественность поднялась, ученые поднялись и за короткие месяцы доказали, и научно показали, и в юридическом смысле доказали свою правоту. Я думаю, что аналогичное может случиться и с российским народом. Действительно, надо пропагандистскую работу вести, то есть бороться с ложью. Тем более это призыв самого Путина, борьба с историческими искажениями. Но надо выступать очень грамотным специалистом, именно очень аргументированно. Действительно, например, меня очень беспокоит, что даже Институт истории наш, Марджани, они отметили русскую революцию с 17 года. С какой стати она русская? Это национально-освободительная революция. Когда мы учились в учебниках, это было написано. Обложка их книги и название конференции только так было. На самом деле это уже флаг, уже позор. Уже позор. Это никакая не русская революция. Это революция национально-освободительная была. И действительно СССР развалился не из-за республик. Это тоже надо доказывать. Но я думаю, этого недостаточно. Сейчас уже такой критический момент. Под процесс воспитания это долгий процесс. А просвещением надо заниматься. Это наш недостаток. В себе надо, не только в себе не надо вариться. В общем-то, надо иметь средства информации всероссийского масштаба и через них, в общем-то,
через серьезные журналы опровергать вот всю эту ложь, которая льется по всем каналам. И это важными политическими деятелями такие заявления делаются. Ложные. Но нам надо еще все-таки свои международные связи как-то возобновить. Все-таки в мировой общественности надо поставить в известность, что у нас творится. Потому что жалко, конечно, в 1997 году вот это Казанское отделение Конгресса выступило с инициативой, чтобы татарский конгресс свои филиалы создал в Вашингтоне и Хельсинки. Но наши руководители категорически испугались этого. Но вот теперь кризисный момент, эти центры пригодились очень серьезно. Но у нас все равно татарская диаспора осталась. Надо к ним выйти с обращением. Все-таки они у себя, не имея даже полномочий, просто как татары. Они как-то еще и как организации там зарегистрированы, не имея полномочий руководителей, все-таки искали ходы-выходы к политическим организациям, всемирных организаций, чтобы в этой ситуации России была известна воля татарского народа, что над ними совершают насильственные действия. Я считаю, что насильственные действия над татарским народом. Да, у нас нет атомной бомбы, да, у нас нет войск, да, мы не вооруженный народ, да, мы против насилия, но у нас есть конституционные права, которые затверждены в Конституции Российской Федерации. Тем более у нас есть международные права, которые Россия подтвердила на всех уровнях. И эти права нарушаются, это должно быть доведено до мировой общественности. И нам нужно составить документ, в котором все эти отражены со статьями, не просто поэтические желания, что мы любим татар, а вот со всеми статьями надо набрать группу юристов, международников и с помощью них составить такой документ и его размножить на всех языках, который можно любой человек может быть, и через наших представителей, живущих в диаспоре в различных странах, в том числе европейских и другой, довести до ООН. Да, жалко, конечно, мы не зарегистрированы ООН как народ, не имеющий государственности. Это жалко. Сейчас это выясняется, важность этих моментов. Но лучше поздно никогда. Эти моменты уже, я думаю, наших руководителей подвигнут и нас подвигнут к этим шагам. Но кратко все. Я не буду дальше распространяться. Вот это, если два важных момента мы сделаем, было бы очень хорошо. Но, конечно, нужны люди нужны привлекать профессионалов к этой работе.